Эти маленькие пушистые грызуны – одни из самых популярных домашних любимцев. Прочее место в домах и сердцах заботливых хозяев хомяки завоевали благодаря своей неприхотливости, дружелюбию и сообразительности. Несмотря на все их достоинства и популярность, к решению поселить у тебя в доме нового пушистого питомца. Нужно подходить к со всей ответственностью. Купить или не купить, первое, на, на что необходимо обратить внимание, отсутствие аллергии у членов семьи на шерсть, животного или наполнителей для подстилки. Второе, но не менее важное, выбор места для клетки будущего питомца. Хомяки одинаково не, лю, не любят сквозняков, слишком теплого или холодного воздуха, сырости. Им не место в прокуренном помещении на полу или подоконнике важно помнить, что это живые существа, и они вправе требовать к себе достоинственного отношения. Среди других бес... бесспорных преимуществ содержания хомяков их небольшая стоимость, легкость в уходе. На требующим особых навыков незначительное количество пищи, необходимое хомяку для полноценной жизни, никак не отразится на семейном бю бюджете, а его клетка не займет много места в квартире. Какой возраст оптимален для покупки? В отличие от других домашних питомцев, хомяки живут недолго, в среднем от пол полутора до трех. С половиной лет. Если вы все-таки решили завести нового питомца, лучше приобретать его в возрасте не старше двух месяцев. Молодые хомяки быстрее привыкают к новой обстановке, легче поддаются воспитанию. Их проще приучить к лотку. Какого выбрать, самца или самку? Выбор пола хомяка целиком зависит от предпочтений его будущих владельцев. Однако, если у вас в доме планируется поселить всего один хомяк,